Ну вот, пожалуйста. Очень яркая демонстрация. Раз, два, три, 4 корабля, которые держатся одним строем. Один из них имеет какую-то очень интересную форму, не такую, как у всех других. Что-то на нем там... Хрена себе, что это такое. Ё-моё, они слеплены все в одну кучу. 3 или 4 штуки. Потом рассмотрим дома, что оно такое за чудо-юдо.